Затерянная речка, штат Колорадо. Смотри. Перестань. Виндиго водится в Миннесоте, в Северном Мичигане, но... Значит, это бесполезно. Виндиго – индейское слово, всепожирающее зло. Им много сотен лет. Все они были людьми, когда-то солдатами, шахтерами, охотниками, кем угодно. В разгар зимы люди оказываются в беде без запасов еды. И чтобы выжить, один из соплеменников пожирает остальных. В самых разных культурах сожранная человеческая плоть считается источником силы, быстроты, мощи. Но с годами человек теряет свой облик. И он вечно голоден. Но я слышу его рев. Не похожий ни на человека, ни на зверя.